16 января. Ветер, конечно, слабоватый, но птичка полетела. Опять, как всегда, не все. Но полетела, птичка полетела. Вот она порхает. Опять какие-то чужаки бойные задолбали. Прилетают, улетают, прилетают, улетают. Где они плодятся, откуда? Хороших своих проганиваю, не знаю, где живут. А эти прилетают. Ну вот как-то так. Они немножечко пониже тут куёблятся. Висят. Непонятно. Иногда мне кажется, что мы их жалеем, перекармливаем. Даем им кукурузу, семечко, пшеница, горох. Этот весь ассортимент, мне кажется, он как-то пагубно на них влияет. Да, они немножечко поголоднее, мне кажется, они как-то чуть-чуть пооживленнее. Хотя вроде бы холода, хочется их подкормить побольше. Но мне кажется, все это нам выходит боком. Не знаю уж, насколько они жиреют, не жиреют. Вроде мои как бы маленькие, аккуратненькие. Но и в маленьком чуде может быть дефект. Вот носится, блин. Один вверху, он этот бойный, другой тут. Есть у меня жучок, блин, красавчик, кувыркун. Но тот хоть летает с голубями. Вот эти садятся. Налетались. Налетались. А, конечно, надо чистку еще сделать, поубирать. Голубей малость. Не нравится мне их, много ненужных. Как всегда, маленькая кучечка вверху. Кто хочет летать? 7 штук. Основная масса вот бродит как-то по ветерку. Перекличка. Самарская гоняет. Что-то севарнули. Небо тоже непонятно. А то как-то вроде бы почище, то опять затянет. Попробуем. Мало полетаю так. Попробую после обеда еще поднять. Там вроде бы рисует ветерок посильнее. Может, что-то и получше будет результат. Вон он что делает. Вот он что делает, блядь. Этот чужак, блядь. Прилетает, носится, кувыркается, блядь. Опять куда-то пошел, блядь. Ой, не знаю, откуда они берутся. Вот он, блядь, вот он носится, сиварёга. Вон он что делает, блядь. Да, ведь кто-то любит, держит. А ручки мерзнут. Ладно, немножечко поснимал. Будем наблюдать дальше. Очень хочется, чтобы они полетали. Все, всем пока. Перекличка. Вовка Полупан. Смотрю, там тебя красавчик. По друзьям ходишь, снимаешь. Молодцы. Давайте, давайте, ребята там, гонщики. Всех смотрю. Кто гоняет, всегда смотрю ролики. А кто хвостами трясет, не очень интересно. Честно могу сказать. Да, пышный, да, красивый. А что дальше? Маточник не мой путь. Пока я на него не созрел, наверное. Ну все, всем пока.